Всем привет! И я наконец-то вернулась, и сегодня я снимаю влог. Да, Нюша, сейчас 8:20. Давай поцелуемся. Ну, чё, моя Зоя? Такие у нас утренние обнимашки. Сразу я утром... кстати, да, я сейчас нахожусь у бабушки в деревне. И сразу первым делом я иду гулять с Нюшей. В пижаме прям, неумытая. Мы идем всегда... кстати, вот мой дом. И мы всегда идем, получается, туда вниз, к речке, туда и обратно. И на самом деле погода сегодня какая-то не такая. Планировали мы сегодня покупаться, но сейчас даже солнца нету, облака. Прохладно. Но я надеюсь, мы все-таки покупаемся. Потому что мы все планировали для влога. Ладно. Солнышко выходит. Солнышко. Смотрите, там солнышко вышло. Я так рада. Надеюсь, погода наладится. Так, все. Можно идти домой. Да, сейчас пойду умываться. Ой, домой пойдем, давай, заходи. Take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your horse. Ребята, пошел дождь. Вы это не видите. Может слышать. Сейчас я буду завтракать, и на завтрак у меня будет овсяночка, моя любимая. Довольно-таки серьезно относиться к питанию, и раньше я вообще не могла представить кашу без сахара. Я вообще думала, боже, как такое можно есть, это ж невкусно. Но сейчас я вообще не добавляю сахар, и мне нормально. Кстати, это овсянка с корицей, медом, бананом и миндалем. Это цикорий. Собака у нас очень голодная. Так, кушай. Сейчас у меня будет тренировка. Я переоделась. Обычно все делают наоборот. Вначале тренируются, потом завтракают. Но ладно, пофиг. Короче, да. Занимаюсь я в приложении Nike Training. Включаем Муз-ТВ. Что это у нас? Битва фан-клуба. Что это за музыка? Меладзе. Танцуем. Собственно, когда закончилась тренировка, я вся потная. Сейчас иду в ванну мыть голову и вообще споласкиваться, потому что это невозможно. Короче, я уже покупалась, голова сохнет. И сейчас 12 часов. Я иду на Wi-Fi, так как он у нас сейчас возле клуба только ловит. Вот, там без пароля. В общем, там посижу где-то часочек, а потом пойдем гулять. Мы уже встретились. Вот я, Настя, Ангелина, Гриша там свой футбол играет. И Ленин, короче, там кое-кто спрятал, еду спрятал, чипсы там, все такое. И сказал, что какой-то заброшки
в какой-то трубе, и мы сейчас идем искать. Сейчас мы идем по всей деревне. У нас идей вообще нету. Ага. Будем присматриваться, Вообще искать идей какую-то трубу. Какую трубу? У меня есть гениальная идея. Я тоже сейчас Ну, щас это я правильно будет. Не видно. Видите, какой красивый даун. Вариант это вон та труба. Короче, там труба такая. Где муравьи? Я не знаю, где. Но это не там. По любасу не там. Боже, пойдемте отсюда. Это письма. Сейчас я пришла домой и буду готовить греческий салат. Виновод. Еще добавлю сюда авокадо. Уже почти готов. Посмотрите, как же я обожаю авокадо за то, что оно такое красивое. Так, осталось только полить оливковым маслом и готово. Сейчас я сижу, жду Настю. Мы сейчас должны пойти на речку, а ее все нет и нет. Delicious. Просто посмотрите, как это вкусно. Короче, мы пошли купаться на речку. И сейчас мы вот на матрасе отсюда поплывем до нашего купального места. Подолго подготовка. Да, давайте. О, она открытая? Блин, сколько здесь всяких говна летает. Ха-ха, я же говорила, там дофига водорослей, а вы меня не слушали, поэтому я сейчас это снимаю, а вы молчите. Там, где они, там сейчас одни из самых моих противных водорослей. Идите сюда, вы просто там застряли. Это вот горище. Видите? Я буду увеличивать, чтобы лучше это все разглядели. Там везде водоросли. Вот они почти ничего не по... Ну, как сказать. Они, по-моему, еще долго будут. Бедная Соня тапки свои теряет. Мне кажется, не врежется в это дерево. Вот это. Да, они врезаются, а там очень много пауков всяких. Я тоже боюсь пауков, и водорослей, и пауков. Так что, слава богу, меня там нет. Типа веселиться. Ага, ага. Оператор спер Сонин телефон и наделал дофига фоточек. Ха-ха-ха. Где они вообще? Короче, приплыли на наше место. Вот тут мы купаемся. Сейчас потом еще что-нибудь засниму. Каким образом? Играемся с лопухом. Уху! Давай, прыгай, прыгай, прыгай. Ты-ды. Боже. Сейчас сделаем костер. У нас будет картошка запеченная, шампиньоны, маршмеллоу, сосиски, еще одни сосиски. Короче, идеально. Все очень круто. Только у нас не горит ничего. Курить можно? Это ж не надо. Вот то, что есть. Ну да, ребят, полное дерьмо просто. Сонь, дофига. Я хочу попробовать сама. Слышь, что материал? Да ты дебил, сейчас это
этой штукой наверху. Что? С этой штукой. На, с другой стороны. Ребят, скажите спасибо за то, что я сделал. Мы сейчас очень-очень торопимся, они сейчас идут, им очень надо рано домой. Мы сейчас жарим сосиски, шампиньоны, сардельки. У меня рука сгорела. Короче, у кого-то сгорела сосиска. Не, у него нормально, у тебя прям идеально. Идеальная сосиска, что тут будет? Смотрите, какая моя сосисочка. Короче, им вот прям надо домой, им бабушка не разрешает, и, короче, из-за этого мы не успеваем. Мы торопимся, и у нас все падает. Блин, мы не на 5 минут опаздываем, а на минут 10 уже. Блин, мы не успеваем. Блин. Ушли, потому что им надо домой, их сейчас прибьют там. Что не поздно пришли мама с Ангелиной, тут сидим, сосисочку Гришину доделываю. Вот наши сардельки, тут еще сосиски и маршмеллоу впереди предстоят. Ой, мой хлеб подгорел. Ну, короче, лаком сосиски. Очень вкусно. Но сейчас 10 вечера. И все уйдет сюда. А завтра надо будет тренироваться. А ну еще клянчить, а нельзя. Надо было взять что-нибудь. Короче, сейчас уже 10:30. Мы с Ангелиной еще сидим. Сейчас уже будем тушить костер. Мы уже почти все доели. Да. Короче, сейчас будем тушить костер. Мамочки, это так типа. Я отойду на всякий случай. А он будет шипеть? Да, он будет шипеть. Мамочки. Тушим свет. Такой пар. Надо... Это дым. Короче, все, мы дома. Это было жесть. Я давно так долго не гуляла. Сейчас время вот. Не видно? Ну, в общем-то, без 20:11. Руки у меня просто все черные. Я вся грязная. Телефон весь в маршмеллоу расплавленном. Сейчас я уже ничего не буду делать. Просто пойду помоюсь, лягу спать. Да. Еще эта собака наглая. Стырила у нас кусок сосиски. Еле как отняла. Она еще, знаете, заглатывает. Ну все, я, в общем, уже помылась. Сейчас буду ложиться спать. Короче, да, не удалось нам с костром. Я сейчас вся воняю костром. Просто вообще жесть. И выпила где-то литр воды за раз. Наш влог подходит к концу. Не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайки. Увидимся уже на следующей неделе, надеюсь. Вы все запомнили, да, я это сказала. И люблю вас. Пока.